Всем привет, мы когда сейчас займемся? Да, и чем мы сегодня займемся? Распаковкой этой непонятной коробки. Ну, почему же она непонятна? Очень даже понятно. Это iHerb прислала очередную посылочку. Папа у нас опять чего-то заказывал. Как обычно, наш главный шопоголик, да? Так, что у нас опять? О, это бумажка? моя зубная паста. Да, мы уже заказывали такую зубную пасту. Слушай, их должно быть две. Так, нам понравилась эта марка. Вообще я читала, что это то же самое, что Блендамед. Просто для России торговая марка Крест решила поменять на Блендамед. Так, хорошая паста. Напомню, сколько она и почем. Сейчас напомню. Мы в этот раз схитрили, оформили посылку на маму, чтобы получить 20% скидки. Может, для тех, кто первый раз заказывает на iHerb, для них скидка 20%. Ясно, ясно. И вот сейчас я скажу, сколько получилась эта паста. Так, у нас две штуки на $2.45. А почему в долларах сейчас? А потому что доллар дешевле получается. Там даже если по курсу переводить, и вот когда цена стоит в долларах, то получается цена выгоднее. Ясно. И оплачивать то, что в долларах? Ну да, я оплачивал, было у меня там на одной карте возможность такая заплатить в долларах. Ну, короче говоря, получается она дешевле, чем в рублях. Видимо, курс какой-то у них невыгодный, что ли, когда вот в рубли переводят. Ясно, ясно. Так дешевле. 130 грамм, ну, чуть больше доллара, по-моему, очень хорошо. Короче говоря, она для детей, для людей вообще любых, от 6 лет. Ну что ж, А это лечебное мыло. да, тоже мы брали такое мыло. Давай покажи мне А поближе. почему у них упаковки расположены по-разному? Где они по-разному-то? Вроде были по-разному. Они просто с одной стороны горизонтально, да, с Не другой. другое. Вот, получилось одинаково. Так, в общем, это мыло уже брали мы. Это мыло с грязью, с минералами Мертвого моря, да, Роман Сергеевич? Да, Производство Иордания, да? да. Так, плюс органовое масло и масло ши. В общем, очень полезно для кожи. Нам оно очень понравилось. Я мою голову этим мылом, и, в общем, перхоть почти прошла. То есть помогает от перхоти тебе. И, так скажем, дольше голова не грязнится. Угу, понятно. Вот, в общем, у нас отец выбрал это мыло вместо шампуня. Ему нравится. Ну, отлично. Стоимость. Ну, оно вообще, конечно, не дешевое, но с учетом того, что вот оно действительно помогает, уж как бы и не жалко. В общем, две штуки на $3.20. Это со скидкой. Ну, соответственно, $1.60 каждое мыло со скидкой Да, если без получилось. всяких скидок, это получается по их ценам $4, но в любом случае минимум скидка это 5%, даже если просто вот зайти по нашей ссылке, и вы там не первый раз, то 5% будет скидка. Ясно. Так, не могу массу найти. Массу 200 грамм. Вот, нашла, да, 7 унций, 200 грамм. Ну, большой кусок мыла. Ну что, давайте что-то А следующее. это какая-то непонятная штучка. А если подумать, А это для чая, чтобы туда-то. вот как ты догадался, вот эта фигня нам всего в доллар обошлась. Оп. Показывайте мне на камеру. Ты ситечки решил для чая. Вот такие маленькие дырочки. Покажи мне. Зато чаинки не пролезут. Ну, хорошая ситечка. Ситечка из нержавейки. Оно продается там в разделе пробники. Стоит $1 в такой цене. Если, ну, как пробник берете, вот один товар оттуда можно взять за $1. Ну, отлично. Давай дальше. Камфорная мазь. Камфорная мазь. Для чего это? Но обычно ее используют при простуде, натирают грудь, что ли. Вот, по-моему, так. Только она отличается от той мази, которая была в Советском Союзе. Там, ну, такая как-то сильно вонючая. То есть это она
консистенции больше как на вазелин, что ли, похоже. Ну, то есть она без сильного такого запаха, но греющий эффект у нее, в общем. Ясно. Миш, хочешь понюхать? Да она запечатана, Жанка. не воняет. Дайте, ну покажите мне, откройте мне на камеру. Что-то я наврал, ничего она не запечатана. На вид, да, действительно, как вазелин. Ну-ка. Может, лизнуть? Ой, звездочкой, звездочкой да, пахнет. Жуть. Звездочка. Ну, от простуды, в общем. То сколько это стоит? Это стоит. Обычная цена у них $5 57 центов. У нас получилось $4 46 центов. Угу. Но у нее расход маленький, поэтому, говорят, надолго хватит. Ясно. И сколько здесь в упаковке? Вот, да, 70 грамм. Ну, хорошо, ладно, это пригодится, конечно. А это лимоны. Это мы уже покупали, это леденцы. Леденцы от простуды. Их съели, причем даже без простуды. Ну, там Не еще простужаясь, да, Миша? Ну, они такие мятные, они, конечно, немножечко так дерут горлышко, но сладкие, вкусные. Поэтому мы их съели для профилактики даже. Мишка. Ай. Так, 30 штук. Мед, лимон. Хорошие леденцы для горла. Обычная цена $3 20 центов. Со скидкой 20% $2 56 центов. Ну, давай, Миш. Доставай, что у нас следующее? Это кокосовый сахар. Кокосовый сахар. Сахар я купил для Миши. Там у него какой-то химический индекс, что ли, ниже. Ну, он любит у нас сахар. Вот он пополезнее чуть-чуть, чем простой. А это кокосовый сахар. Это кокосовый сахар. А Ну, почему тут на английском? Жиров. Миша, потому что этот сахар сделан в США. Ясно. В каком же языке там должны были написать, скажи мне, пожалуйста. Ну, это на вкус такой же сахар, что ли, как обычный? Маш, я его не пробовал, не знаю. Вот попробует Миша и скажет тебе. Ну, давайте попробуем, да. Оттенки вот, он коричневый. Ну, наверное, по-настоящему коричневый, а не тот крашеный, что у нас. Ну, давай есть. откроем. Давай откроем, все равно есть будет. Без зрителям, наверное, интересно. Вот уже пыль кокосовая полетела. Сейчас я чихать начну. Он очень мелкий. Фу. Пахнет. Пахнет, по-моему, Ну да. кофе. Пахнет. Вообще сахар не похоже. Это не сахар, а это пыль. Ну как, на вкус? Нет. Невкусно? Вот тебе и для Миши. Миш, принеси мне ложечку. Это какое-то безобразие. Миш, принеси ложечку, я посмотрю, тоже попробую. По-моему, вкусно пахнет. Пыль или сахар? Миша, это не пыль, это кокосовый сахар, это настоящий сахар, а не очищенный, не рафинированный, как он там называется. На. Попробуешь? Конечно, попробуем. Это знаешь что? Это действительно на рожковый сироп чем-то похоже. И на жженый сахар. На жженку какую-то. Миш, ты больше просто. Но это сладко. Просто он такой с горчинкой, как жженый сахар. Как твои петушки вон. Что ты морщишься-то? Ну, карамель уже отдает, я даже по запаху чувствую. Это попробуй тоже. Ну, он с горчинкой немножко. Как будто пережженный. Не, он вкусный, он на вкус прям как леденец, как карамелька. То есть не просто как вот сладкий, как сахар, а прям вот с карамельным привкусом. Ладно, все нормально. Не, Миша, он правда вкусный. Он вот как конфетка. Основное отличие его в том, что он полезнее обычного сахара, Потому да? что он, во-первых, да, ну, это настоящий сахар, не очищенный. То есть не такой вот, как не выбеленный там, ничего. Вот прям вот как есть, так и есть. Но он собака дорогой. Сколько он? Ну нет, это для сахара дорогой. Ну, у нас он вышел $3 76 центов. А по весу сколько? Тут грамм 400, что ли, сейчас найдем. Легкий. Да, почти 400 грамм. Вот, блин, ну вот, 395, что ли. 395 грамм. Ну, это дорого. Папа, тут нарисованы кристаллики сахара, а там пыль.
Ну, дорого, конечно, Зато что говорить. мешочек, мне вот он очень понравился, он очень вкусный. Ну ладно, давай дальше. А это пластыри. Это пластыри. Это просто пластыри. Обычные бактерицидные пластыри. Да? Американские пластыри. 60 штук? Да. Ну, самые обычные пластыри. Почем они? Ну, у нас вышло $2.14. $2.14. Ну, 150 рублей, грубо говоря. Ну, 60 пластырей. Если хорошие пластыри, хорошо держат, бактерицидный эффект, если есть, то хорошая цена. О, Так, Мишкин шампунь. снова такой шампунь. Ой, в упаковке отсвечивает вот Baby O Baby. Мы уже такой покупали в прошлой распаковке, и нам он понравился. Натуральный шампунь. Он понравился тем, что он натуральный, на всяких там травках. И он детский. Не щиплет глаз. Не щиплет глазки, да, Миш? Хотя Миш-то им и не мылся. Миш что в бане в основном моется, а мы там другим шампунем моемся. Ну, он будет мыться, да? Будет доволен. Так, давай напомни, сколько он стоит и сколько там масса. Блин, 3 пленки. Мало у нас в России пластика, еще тут нам американцы подбросили. Так, вот такой шампунь для детей. Здесь написано, что он гипоаллергенный, свободный от глютена и no tears. Что такое no tears? Нет слез. Без слезок. Довольно тяжеленькая такая упаковочка. Сейчас я... Сколько он? Не могу найти. 16. Что тут? 16 унций, пол-литра. Пол-литра. Так. Производство США, да? Да. В общем, мы рекомендуем, нам понравилось. А по стоимости ты говорил, сколько? У нас со скидкой это вышло $7.20. Он, в общем-то, не дешевый. Он не дешевый, да, я вспомнил, ты и тогда говорил, он не дешевый. Ну ладно, что, давай Ну, следующий. вот он пенится не очень, но вот просто он вот натуральный полностью. Это основное преимущество. Опа! Это странный бачок. Это не странный бачок, это написано хани. Хани по-английски что? Не изучали еще? Мед, да. Мишка очень любит мед. Так много. Килограмм 360 грамм. Так, это мед из США? Да. Производство США. Решили американского меда попробовать. Дикий мед, не обработанный, не очищенный. То есть, а что, в лесу что собирали? Да не в лесу, просто он не... Просто- Я, честно говоря, не знаю технологий там. Просто улик, где бнули мед и положили, и все. Ничего с ними не делали, собрали. Может, попробуем, откроешь? Давай попробуем. Давай. Мы сегодня будем все пробовать, да, Миш? Я гурман. Такая, Я гурман. слушай, тут какая-то пленка. Вон, застыл. Так, где ложечка-то? Я лучший дегустатор меда. Ну, давай, Он, Миш, дегустируем. это... У Ладно. него и так аллергия. Ну, его так пленочкой можно снимать. Ну, давай чуть-чуть. Ну, как? Дай мне попробовать. На вкус, как обычный мед. Это и есть обычный мед, просто он настоящий. Вкусно? Понравился? Вкусный мед. Просто у нас очень сложно купить натуральный мед. Вот у нас пишут натуральный мед. Купишь, а потом я покрылся какими-то шишками. Ну да. Он должен вот чуть-чуть першить, как вот положено. Миша, много нельзя, Мы такой зайчик. мед покупали как-то на рынке. Ну вот плотный такой вот именно. Вот это что-то типа липовый, что ли, он. Да любой мед засахаривается, когда становится плотным. Не, хороший мед. Так, давай по цене сориентируем. Так, Миша, достаточно с тебя, я считаю. Че вид недовольный? Миш, ну ты хочешь шишками покрыться, что ли? Не покроется он ничем. Долго хватит большая баночка. Обработанный мед, 3 фунта.
Короче, он у нас получился на 13,5 долларов. Ну это сколько на русские деньги-то, чтобы мне сориентироваться, дорого, нет? Примерно 1000 рублей получается вот эта банка. Ну, за кило 400 это не больно дорого. Это дешево. Сколько у нас участников килограмм меда стоит? Да. Дороже? Я сейчас не знаю, честно говоря, цены, но я думаю, рублей там 800-900. И проблема в том, что сложно купить настоящие, обманывают часто. Ну хорошо. Да. Давай, выбирай, что там следующее. Баллончик. Показывай мне. Бабл. Баллончик – это брызгалка от ушибов, от ран там всяких. У тебя же такая пап есть. Что за брызгалка тушибов? Антисептик, что ли? Или что? Спрей для помощи при ранах на коже с экстрактом семян грейпфрута. Ну, у папы же такие есть. Но там маленький объем. Для чего он нужен? Спрей для заживления ран на коже. Угу. Так, содержит соединения, полученные с семянами акти грейпфрута, используемые медицинскими работниками по всему миру, а также эфирные масла чайного дерева и лимона. Так, 118 миллилитров. Грубо говоря, первая помощь при ссадине какой-нибудь ране. Нутрибиотик, то есть это что-то опять натуральное, биологическое. Что по деньгам? 4,80 получается со скидкой. Расход маленький, поэтому должно надолго хватить этой штуки. Так что, Миша, можешь драть коленки. У нас есть для тебя чем лечить тебя. Хорошо, следующее. Таинственная коробочка. Так. Чего-то в ней такого таинственного, Миша. Зербиз. Би. Что такое би? Миш, вспоминаем. Би. Ты учила это по-английски. Челка. Пчелка. Значит, бис это пчелы, а зарбиз. Что такое? Детская успокаивающая мазь для растирания грудной клетки с эвкалиптом, лавандой и пчелиным воском. Поэтому Ясно. она вот и с пчелкой. Понятно. Короче, это типа доктора Мома или терафлю мази, да? Это Которую мы аналог, но мажем. говорят, что это действительно помогает. Ясно. Так откроем. Пчелка в чем? В памперсе. Пчелка в памперсе. А ты Пчелка в чё? памперсе. А ты фиг. Да, ну доставайте. Крем. Ну, вот такая баночка. Крем. 15, 42 грамма. 42 грамма. Ну, давайте открывать. Если там по-моему, это прокладка еще. Ну тут запечатано. Ну, давай не будем распечатывать. Потом, да, храниться будет меньше. Но уже запах немножко чувствуется этим вот эвкалиптом, таким чем-то. Ясно. Явно что-то просто. Вот. Папа закупился для сезона болезней. Да. Так, по цене ты что-то нам сказал? Что-то нет, не сказал, сейчас скажу. Ну, у нас получилось 5,38. $5.38, да, со скидкой получилось. 35, ну что-то, наверное, около 400 рублей. Мгм. Мне Ну, кажется, как даже бы не по нашим дешево. ценам это, ну, у нас это, думаешь, дешевле? Ну ты знаешь, в последнее время очень все это стало дороже сильно, так что... Сейчас такие цены в аптеках. что, Да, мне наверное, кажется, да. нифига не. Так, фирма Это та же, да? Серии, О, сироп. Тоже сироп от кашля? да. Такой же, наверное, с пчелиным воском, что ли, Это тоже? используют в комплексе, да. Ясно. Ну, это так же, вот как доктор Мом, и мазь, и постилки, и сироп, все, Да. У них также вот этой фирмы есть и постилки, их там можно найти на сайте. Ну, хорошо. Так, 118 миллилитров. Давай откроем, посмотрим бутылочку. Детский сироп от кашля с отхаркивающим действием. Сейчас скажу дальше. С темным медом и листом плюща. С натуральным вкусом винограда для детей возрастом 12 месяцев и старше. Ясно. Короче, плющ, это знаешь, что такое? У нас продается гиделикс с экстрактом плюща. Вот это, наверное, что-то типа аналога. Ну, скорее всего. Хорошо, будем пробовать. Надеюсь, не скоро пригодится.
Ну да. Давай говори, что у нас там. Это производство все США, да? Не знаю, там надо посмотреть. На коробочке, я не помню уже. Срок годности хороший, 11,22. США, да. Производство США. И по стоимости? Ну, у нас со скидкой получилось 6,40. 6 долларов 40 центов. Угу. Это что-то, 500 рублей, грубо говоря. Ну, сейчас у нас все дорогие лекарства, поэтому это не сказать, что дорого. Да. А это что? Это для взрослых, это отхаркивающие средства на натуральные натравы. Отхаркивающие средства тоже от кашля, да? Сироп, по-моему. Сироп. Тут написано алкоголь-фри, то есть без спирта. Да, без спирта. Так, жидкий сироп для взрослых от кашля. Так, Ромат, а тут вообще-то плохой этот срок годности. Неудачная покупочка. Ну скажи, сколько стоит? Наверное, это надо просто уточнять, что ли, заранее. И там где-то Да. можно посмотреть. В общем, Он еще и снят с продажи. он снят с продажи. В общем, старайтесь при заказе как-то уточнять эти вопросы. Видите, у нас неудачная покупка. Потратили зря деньги, потому что буквально сейчас 1,5-2 месяца и срок годности выйдет. 6 долларов, 6. Ну и стоило это 6 долларов. То есть это не так-то и дешево. Жалко. Так, давай, Миш, что у нас? Да что-то тоже лечебное. А вот прочитал бы. Хоть на английский-то. Так, ну что, тут написано камка и что? Мусс, Это пейнт, заморозка для губ. заморозка для губ, интересно. В общем, за счет вот этой вот заморозки заживление быстрее происходит. Происходит заживление, но это обеззараживание, значит. Обеззараживание, по-моему, я отзывы Ну читал, да. это можно и внутри, и во рту, какие-то ранки там, Ага. на деснах что-то прижигать. Типа, например, зуб заболел даже, по-моему, тоже это помогает. Типа такой анестезии вот. Так, ну это, в общем, и анестезия, и обеззараживание, правильно? 9,75 миллилитра по стоимости Ну, 350 рублей, грубо говоря. 350. Но нарисовано, что есть вот такая вот палочка, которую непосредственно нужно мазать. Я подозреваю, она к крышке приделана. Да. Все отлично. Я поняла. У нас было в прошлой закупке был крем тоже с замораживающим эффектом. Но он нормально помогает, я пробовала. Фирма Blistex, это та же самая фирма, да. Так, это у нас визин, да? Мы в прошлом раз тоже заказывали импортный визин. Почему этот зеленый, тот красный был? А потому что тот визин, он просто от сухости глаз, а этот визин при раздражении аллергическом. Ясно. 15 миллилитров. Стоит сколько? 5,40. 5,40, да? Так. Около 400 рублей. Мне кажется, у нас так же. 5 долларов 40 центов. Это с учетом скидки 20%. Напоминаю, 20% скидка это тем, кто первый раз. Так, у нас последний лот, так скажем. Лечилка для носа. Аллергический ринит лечить, да? Да. Это для пап, как я Это понимаю. себе. Ну, это обычный спрей, брызгалка. Это именно сосудосуживающий. Очень плохо у меня фокусирует почему-то камера сегодня. Натуральный спрей для носа без консервантов, 100% натуральные активные ингредиенты. Снимает симптомы аллергии, зуд и насморк. Судя по отзывам, этот спрей имеет лечебный эффект. В общем, вот такая фирма, по отзывам, говорят, хорошо помогает от именно аллергического насморка. Даже не то, что вот помогает, а что действительно проходит, А. пишут. И он там бывает редко на iHerb, его прям вот вылавливают. Ставят Ясно. в избранное, чтобы приходило уведомление, когда он появляется. Ну что ж, это все у нас. Как видите, в этот раз у нас в основном лечебные средства, медикаменты, но и немножко даже еды в виде сахара и меда, даже продукты питания можно на iHerb найти. Ладно, давайте, у меня аккумулятор садится, быстренько прощаемся.
Если вам что-то у нас понравилось, все ссылки будут в описании. По нашим ссылкам, если пройдете, получите скидочку 5%. А мы закругляемся. Что нужно сделать, Миша? Расскажи-ка. Поставить лайк, подписаться на канал, написать классный комментарий.